Ветер и лихач, дует в спину силач, и слышен его рев и плач. Как силен он и мал, он смел и удал, размером в минимал, крыши он с домов срывал, грусть тихонько напевал, он шутил, озорничал, на деревьях листья мягко обдувал, плоть и сердце согревал. Все это странник ветер, найти его можно возле берегов и скал, или там, где его никто не ждал.